Горизонтально? Ну, да. Ну ти ж потім обріжеш. Горизонтально. Так? Вот так? Ты уже снимаешь? Да, вже давно. Всем привет! У нас, короче, есть 11,5 литров просроченного пива. Будем пробовать его сегодня перегонять. Делать самогон. Сначала выльем в ведро все. Поколотим, чтобы пена трохи осела. А потом будем заливать в куб. Пошла. Камера. Мотор. Короче, залили мы сюда все просроченное пиво. Перед этим его болтыхали в ведрах и ждали, чтобы пена упала. Пены, потому что было до хрена. Она бы, короче, сюда вся пошла, вот сюда бы налилась, и пиздарики был. Ну, у нас все равно вот такая херня случилась, потому что мы пошли в другую комнату и чуть-чуть провтыкали. Короче, перенагрели, получается. Уменьшили газ, что-то течет там уже, короче. Где-то оно через сколько начало? Да через полчаса там, буквально начало идти. Первая прогонка делаем напрямую через один сухопар. Почему он не сухопарник называется? Короче, дальше. Дальше будет больше. Мотор. Короче, 2 часа прошло, мы выключили. Гнали, короче, блядь, там до 10 градусов. Вылили, получилось где-то чуть больше 1,5 литра. И там, ну, наверное, градусов 25. Сейчас, короче, даже не надо будет получается воду разбавлять. Ну, Тут, блядь, по 1,5 этих литра надо перегонять сейчас заливать. Что там получится, ну, хер его знает. 0,7 бутылка. Короче, дальше не буду профессора, блядь. Короче, 18:26 залили первую перегонку, все-таки добавили туда воды, потому что было почти 30 градусов. Разбавили с водой, чтобы получилось 20 градусов, залили, добавили с углем, сухопарник или как его называют. Короче, 18:26 ждем. Короче, получилось у нас с 11,5 литров просроченного пива чуть больше 0,7 самогона. Сейчас. Короче, будем дегустировать. Да Я не ухожу, я... На ютубе же не будет монитор. Давайте, короче, дегустируем. Девчата вино. А мы... Все, провожаем лето. Последний день лета. Запах нормальный. Ну. Сейчас я что-то такое сивушное чувствую, как недогон какой. А мне пиво надо. Да, дает пиво. Немножко так где-то вдалеке так именно. Что ты снимаешь? Ой, блядь. Она мягенькая. По градусам чувствуется, пьется мягко. Сивушный может только что на запах идет как-то. Да нормальный запах там. А вообще на самом-то деле, ну, Хуй. это если в целях так, чтобы реально пиво не пропало, оно того стоит неприлично. Поэтому всем рекомендую. Подписывайтесь на наш канал, внизу там все это, и ставьте лайки, короче, все остальное. В гугле пропишите, что такое 5-10. Обязательно.